Это можно обувь сразу снимать, и это не идти, да? Да. О, блин! О, нет, идите. Мы тоже вышли, то же самое. Ах ты, я, Вероника, припомню тебе. 500 рублей. Садись. Да, правда, спасибо большое. А можно назад чуть-чуть? А то тут лужа уже. Да. Вот сейчас. Да. Мне кажется, так все сейчас только так и пойдут. А не могли бы точно